Кожаные изделия и в особенности сиденья автомобиля являются довольно непростыми с точки зрения ухода. Раньше я думал, что если сидушка пришла в негодность, то ее пора выбрасывать и брать новую. Хренушки! Ведь оказалось, ее можно реставрировать своими руками. Для этого сперва обезжиривается поверхность, затем она шлифуется. Следующий этап нанесения краски и ее последующая сушка подручными материалами. А в качестве вишенки на торте выступит распылитель. Вот так люди и делают из говна конфетку.